Doamnelor și domnilor, iubiți telespectatori, bună seara și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Revelații, Fenomene și Teme. Iar astăzi o să vorbim despre lucruri foarte interesante, foarte curioase, care se întâmplă în proximitatea noastră, se întâmplă lângă noi, printre noi, și le fac oameni pe care îi cunoaștem, dar nu atât de bine încât să știm și ce gândesc, cum acționează, cum își manifestă puterile, gândurile și acțiunile în, eu știu, atunci când sunt departe de ochii lumii, putem spune și așa. Iar invitata mea, o invitată foarte specială, aș spune eu, este Irina Cocoș, care este una dintre fondatorii Asociației Internaționale Translotos, dar și care este supranumită în cercul de oameni care o cunosc, care îi cunosc soarta și îi cunosc activitatea, supranumită, după cum spuneam, Maica Lumii. Și aș vrea, Irina, iată să începem, anume de la această sintagmă, această combinație de cuvinte, Maica Lumii, care din două cuvinte formată această sintagmă este una foarte puternică și care îți dă, eu aș spune, o responsabilitate foarte mare atunci când o rostim. Și aș vrea să ne povestești pe scurt cum ai ajuns să înțelegi sau cum ai ajuns să fii identificată în cercul de oameni care cunosc alte lucruri decât cunoaște majoritatea lumii, a omenirii, chiar aș putea spune, să fii, iată, găsită, să fii supranumită așa. Mulțumesc, Dina, bună seara, dragi telespectatori, iubite lumii, a pământului. Am venit astăzi aici ca să transmit o veste bună pentru tot pământul, pentru toți oamenii. De aceea eu, cu mare stimă către fiecare din voi, vă voi vorbi astăzi și în limba rusă și în limba moldovenească. Înțeleg că mai bine te exprimi în limba rusă, dat fiind că ești, de fapt, vorbitoare de limba rusă, da. În ambele limbi vorbesc, dar toată lumea așteaptă aceste vești bune, de aceea eu voi vorbi în limba rusă, dacă se permite, pentru da, fiecare. Da, cu drag. Da, te ascultăm. Principalul să fie cât mai înțeles mesajul pe care vrei să-l transmiți oamenilor. Și să ne spui cum ai ajuns să fii identificată ca Maica Lumii. Добрый вечер еще раз телезрителям, любимым людям Земли, Великой Молдовы. Я только что ответила на вопрос на молдавском и с огромным уважением к разным культурам, национальностям, да, к молдавскому народу буду говорить на русском языке, потому что то, что я пришла возвестить, об этом это ждут очень многие, так сказать, люди. Значит, благую весть. Да, благую весть. Благодарю. Значит, вопрос состоял в том, что такое Матерь Мира и как это понятие, этот статус я ношу на сегодняшний день и для чего это вообще нужно, что это такое. Во многих культурах Матерь Мира обозначена как та духовная суть божественная, которая должна прийти и возвестить миру о новом мировом порядке, при этом совершить такие великие дела, как перевод или переход человечества на новый уровень развития сознания. Вот, поэтому поговорим немножко сегодня о том, что это такое и как это будет в рамках позволенного. Dar eu insist puțin totuși să ne spui cum ai înțeles că ești diferită de marea majoritate a oamenilor. Deci să începem din copilărie. Aveai niște semne pe care le înțelegeai, auzeai niște lucruri, priveai altfel sau cu alți ochi oamenii, fenomenele, lucrurile care se întâmplau în jurul tău.
Cum a fost, iată, până aici, până la vârsta de 33 de ani? Pentru că înțeleg că anume atunci te-ai redescoperit în această ipostază. Mulțumesc pentru întrebare. Отвечу на русском языке, с вашего позволения. Дело в том, что да, с самого детства, конечно, это знаки, это сны. То есть, как я узнала о своем статусе, о своем предназначении. Посвященные люди, то есть духовные сути, обычно узнают об этом от кого-то, то есть им приносят эту весть. То же самое произошло у меня. Но с самого детства я знала, чувствовала и видела в своих снах и видениях, можно так сказать. Каешти деосебита де алта. Именно то, да, что Луме. Что-то по-другому у меня идет так, как это бывает у людей. В моем случае в детстве у детей, как бы, да. Вопросы космоса меня всегда интересовали, вопросы высокого характера. То есть, что такое жизнь? Почему все происходит вот так, а не по-другому? Iată, din această cauză poți să spui că ai avut o copilărie mai dificilă, să zic, decât alții semeni de tăi, decât alți copii? Sau te-ai manifestat întotdeauna ca un copil obișnuit? Ai crescut așa, să zic, fără ca să dai mari bătăi de cap anturajului tău? Copil obișnuit, обычный ребенок, каждый ребенок, каждый человек, на самом деле, он необычный, но видение мира, оно по-другому манифестируется через каждого человека с самого детства. Поэтому мое видение мира, оно, наверное, с самого начала было космичным, то есть жажда познания, духовный голод, присущий с детства, это до сих пор, это... Мама, та, бунички, ау обсерват аческте манифестари али тале и ачаста куриозитате фаца де чее че се întâmplă, să spun, dincolo de granițele pe care le are omul obișnuit. A observat. Da, desigur. Fiecare om, pentru alt om, este învățător, să spunem așa. Я переведу. Для каждого человека в его жизни существуют учителя. И, как мы, если замечаем, у детей родители учителя или наоборот, что на самом деле мы сегодня видим. То есть для родителей их дети — это учителя. Поэтому, говоря о космосе, всегда я давала какие-то знания своим родителям, то есть своим родственникам, своим друзьям и так далее. Конечно, были видения этого на разных уровнях. Тем не менее, это моя истина, и это мое знание и развитие. Înțeleg că nu obișnuiești să vorbești foarte mult despre viața ta privată, așa că o să trecem la alte aspecte ale discuției noastre și vreau să te întreb despre această asociație Translotos, fondator, unul dintre fondatorii căreia ești. În cadrul acestei asociații, fundații internaționale, se vorbește foarte mult despre Moldova Mare. Dar și ai amintit și tu anterior despre Moldova Mare sau Velikaya Moldova, dar asta nu înseamnă, discuțiile voastre nu sunt în sensul în care au în vedere atunci când vorbesc despre Moldova Mare politicienii noștri. Deci nu are nimic în comun. Dimpotrivă, voi ați descoperit în cadrul acestei fundații, în frunte cu Sviatoslav Mazur, care este fondatorul șef, ca să spunem așa, ați descoperit niște simboluri care, despre care spuneți că ele sunt cele care îi dau acestui teritoriu niște puteri magice în aceste momente pe care le trăim noi pe pământ. Și aș vrea să te referi, iată, anume la aceste simboluri ale Moldovei Mari
Și cum le-ați descoperit și cum ar putea ajuta ele ca să trecem la o altă etapă de dezvoltare a întregii omeniri? Спасибо за вопрос. Как известно, как у каждого человека существует свое предназначение, своя миссия в жизни, так и у каждого народа. Молдова Мари — это сердце нашей планеты. Это не придуманные вещи, это факт, который оставили нам еще в древних манускриптах, скажем так, на фресках молдавский народ. И вообще народы мира, потому что когда-то Молдова очень была известная, великая, цветущая страна. Еще при Штефане Великом, то есть она должна была, будучи уже тогда самой развитой страной на планете, сделать то, что мы видим сейчас, то есть переход всего человечества должен был осуществиться еще все времена. Ну, как мы все знаем, историю этого не произошло. Поэтому история имеет свойство повторяться, но в виде фарса. Поэтому сейчас это неминуемо произойдет, потому что это воля Бога, и это время подошло. Да? Транслотос, благотворительный фонд, создан в Молдове, он никем не спонсируется, то есть и целью является именно исполнение вот этой огромной миссии, да, через этот фонд. Вот его символ. Как вы видите, в центре этого символа находится цветок, шестилепестковый лотос, символизирующий сердце. Сердце — это любовь. Любовь — это четвертый уровень развития, четвертые чакры, если хотите. То есть, да, как и у человека, так и у страны, так и на планете. Asta ar însemna că una dintre misiunile acestei fundații internaționale este ca să ajute ca omenirea să treacă de la nivelul 3 de dezvoltare la nivelul 4. С третьего уровня мы сейчас переходим на четвертый, то есть с центра воли, центра мужской силы, там, где преобладают войны, разделение, на уровень женский. Эпоха женщины настает, эпоха сердца. Поэтому в Молдове можно найти знаки, символизирующие этот центр, знаки лотоса. Да, te rugăm să ne arăți puțin despre ce simboluri aveți în vedere. Văd că ai venit pregătită cu niște fotografii. Da. Și unde se găsesc ele? Вот, значит, фрески. Можете показать, помочь мне. Фрески, оставленные еще нашей Молдове, в нашей стране. Ce vedem pe această frescă? Pentru că ea este una из многочисленных. Ea este o frescă foarte veche. Da, многочисленные фрески. Ce simboluri vedem pe aceste? Переход человечества на новый уровень, судный день. Dar ele se regăsesc și pe icoanele, pe frescele altor popoare, nu neapărat pe cele ale Moldovei. Что касается нашей страны, это именно на нашей территории все находится. Да, это чаша Грааля, ту, которую искали много веков. Она находится в Молдове, в Бутученах, старый архей. Да? Адика, cum o vedem? Чаша Грааля. Aceasta Чаша este? Грааля, да. Вот то, о чем я говорю, это... Această cruce cu această floare, care de asemenea are 6 petale, se regăsește la Butuceni, la Orheiul Vechi. Da. Știu că pentru voi considerați acest loc unul cu totul și cu totul sacru.
Mai mult decât atât, după cum spune Sviatoslav Mazur, acolo se află un portal care face legătura între două lumi. Deci lumea în care trăim noi și ne vedem, ne manifestăm ca ființe umane, și o altă lume, cea care se află atunci, sau cea în care ajungem atunci când, când murim, să spunem așa simplu. Așa înțeleg eu. Dacă nu, te rog să mă contrazici. Спасибо. На сегодняшний день многие люди говорят о тонком мире, о мире духа, поэтому да, такое место существует, и более того, существует место, а точнее точка соединения этих двух миров, то есть того момента, того времени, о котором говорится много веков, то, что ждут люди духовные, люди знающие, осознанно живущие. Точка соединения. Вот, если видно. Да, я сарафла, да. Аичу Нева. Это крест, как вы видите, находится прямо на этой точке. Это макет, пока что макет, он обязательно будет установлен. Ага. Все неминуемо будет реализовано, потому что это воля Творца, и от этого никуда не уйдешь. Значит, символ, символика креста — четыре стороны света, и непосредственно соединительная часть неба и земли. Вот она, точка. Și acest punct, iată, despre care vorbiți dumneavoastră, s-ar afla anume aici, la acest anume nivel, aici, da. Iar el se află în, punem așa, da, decorul nostru, el se află anume aici, la Butuceni, unde știu că periodic mergeți și faceți un gen de meditații, un gen de dans, aveți și drapelul vostru acolo, aveți lume care vine de peste tot. Din Germania, din Coreea, am înțeles că ați avut, și din China. Vine lume, de unde mai vin oamenii și cum află despre voi, despre ceea ce faceți? Cum aflăm? Значит, у нас есть, разумеется, ресурс, интернет-ресурс Indigo Lotus. В разработке еще очередной портал, где можно узнать, чем мы занимаемся, практически каждый шаг. Транслотос, благотворительный фонд, какие шаги мы делаем дальше, да? Потому что все, что сейчас собирается в финансовом отношении в фонде, это все собрано людьми доброй воли, да? Проект запатентован у нас в Молдове, все документы, все существует, разумеется, потому что целью и смыслом фонда является в первую очередь построение в Молдове, в Кишиневе, на бывшем республиканском стадионе храма Бога Отца Вседержителя. Putem să arătăm și acest proiect. Știu că îl ai aici. Da, este proiect, da. Este un proiect foarte curios. Iată, o să vedem și... Deci, acesta trebuie să fie pe locul unde s-a aflat cândva stadionul, da, Republican. Voi spuneți că acolo trebuie să se afle această biserică, această catedrală. Ram, da. Această catedrală. Înțeleg că acolo, de fapt, se planifica, nu știu la ce etapă este, ambasada Statelor Unite ale Americii. Înțeleg că este și o dispută între Translotos și autorități și partenerii noștri americani. O să fie în cazul în care nu o să reușiți să ridicați această catedrală, o să fie acesta un semn că lucrurile nu merg în direcția în care trebuie pe tot pământul? Vă знаете, вопросы, которые касаются реализации воли Бога, они не обсуждаются. То есть, deci, sunteți siguri că acest lucru se va întâmpla? Nu poate să existe niciun fel de impedimente și deci acolo în câțiva ani, pentru că este un proiect grandios, din câte înțeleg, de multe milioane, dacă nu chiar miliarde,
Absolut. Înțeleg că acolo trebuie oricum să apară această catedrală închinată lui Dumnezeu. Nu Iisus Hristos, nu alți sfinți, deci Tatălui Ceresc. Tatălui Ceresc, da. Iată, așa. Să încercăm să facem o traducere cât de cât corectă. Înțeleg și de ce ți este mai greu să vorbești în limba română, pentru că, de fapt, toate aceste noțiuni le cunoști mai mult în limba rusă. Și știu că această fundație a voastră, care pe lângă faptul că vrea să construiască această catedrală în numele Tatălui Ceresc, în numele lui Dumnezeu, dedicată lui Dumnezeu, are încă alt proiect grandios în vedere, în planurile sale. Este vorba despre 144.000 de sincronizatoare pe întreg pământul, care trebuie să fie instalate. Și una dintre ele, dintre aceste sincronizatoare, urmează să fie construită în Chișinău, alta iarăși din nou acolo la Butuceni, la Orheiul Vechi. Vreau să ne vorbiți, iată, și despre aceste, în ce reprezintă ele și care va fi menirea acestor construcții. Значит, храм Бога Отца-Вседержителя, как я уже сказала, он будет построен в Молдове, в Кишиневе. Это одна из наивысших миссий, да, молдавского народа. То есть заповеданная Богом мудрость и предание. Наряду с храмом 144 тысячи синхронизаторов. Что такое синхронизатор? Как вы заметили, все изготовлено, запроектировано в виде лотоса. Все имеет свое предназначение. Свой метраж, я хотела сказать. Да? То есть строго выполнено в определенном геометрическом, так сказать, формате. Поэтому для понимания, вот на третьем уровне развития до сих пор, до сегодняшнего дня, скажем так, на Земле преобладали пирамиды. Пирамиды были оставлены, если углубиться немножко в историю, то есть вообще орионцами, то есть это космические структуры, по карте которых они вот обозначили себя, да, пришли и построили, оставили пирамиды. Это трехфазные построения, которые несли свою какую-то задачу. Это не будем об этом останавливаться. Синхронизаторы — это четырехфазные построения, которые предназначены для перехода человечества на этот новый уровень, то есть на четвертый уровень развития. Или vor fi construite anume ca să ajute oamenii să treacă la, ca să zic, la nivelul 4 de dezvoltare, în dimensiunea a patra, ca să spunem așa. Da, четвертый уровень, то есть это как культурный центр, это все. Поэтому вход в синхронизатор как в очень высоковибрационный центр предназначен именно для синхронизации сознания человека. Это очень важно. Cumva lucrase, arătăm, deci cumva cum vor arăta aceste sincronizatoare. Aici pe foaie este așa, trebuie să știe telespectatorii că ele vor fi cât de înalte? Около четырехэтажного. Ca o construcție cu patru niveluri. Да, undeva cam așa. Și există un punct acolo undeva unde oamenii care vor intra se vor așeza într-un anumit punct și acolo se va întâmpla ce, Irina? Misterie. Deci acolo se va întâmpla o minune cu omul care va... Да, вот она точка, это пол, да? Угу. Да, человек, значит, входит туда, и происходит соединение угу. человека с силой, да, небесной, то есть непосредственный контакт с Творцом. Это то, о чем, то, что пытались найти высокие умы, скажем так,
то, за что боролись, то, что искали многие века и не могли этого найти, потому что только посвященному это дано. Dar eu știu că se spune că omul, ca să ajungă la Dumnezeu, să fie auzit, să fie înțeles, ca să poată să vorbească cu Dumnezeu, cu îngerii lui de pază, deci este nevoie de foarte mult lucru interior, ca omul singur să se organizeze, să caute, să mediteze, să se roage, să... Dar atunci când vorbim, iată, despre aceste sincronizatoare, lucrurile parcă mult mai simple. Deci omul a venit, a intrat în această construcție, în această clădire, în acest sincronizator, s-a așezat acolo într-un anumit punct, au trecut energiile și totul s-a sincronizat. El este ca și cum trecut în dimensiunea a patra. Sau dacă eu nu înțeleg, n-am înțeles totul sau n-am înțeles corect, te rog să mă corectezi tu. Все не так просто на самом деле, как кажется. Дело в том, что синхронизатор, да, для всех, но не каждый может в него войти, потому что, как говорится, в игольное ушко легче верблюду перелезть, да, чем богатому, или в нашем понимании интерпретации, то есть человеку не с низкими вибрациями. Что такое низкие вибрации, это понятно. Это агрессия, это злость, это жадность, это понятно. А медитация, повышение вибрации — это всего лишь инструментарий для этих великих времен, к которым мы пришли сейчас, потому что воля Творца, она такова, что мы должны пройти через это игольное ушко, что будет что-то такое, как во времена Ноя, да, потоп, водная стихия. И Ноя готовил к этому сам Творец. То есть он как вестник, и он об этом предупреждал, говорит, много лет говорил. Да? То же самое и сейчас создавший проект по воле Творца, то есть наш многоуважаемый Святослав Мазур, создатель проекта, да? Об этом говорил много-много лет, предупреждал, что стихия огня на пороге. Ребята, люди, уважаемые, любимые люди Земли, готовьтесь. Вы должны об этом знать. Поэтому, когда придет это время, люди должны быть готовы, естественно, и заявить свою волю, войти. А чтобы волю свою проявить, нужно быть к этому высоковибрационно готовым. Da. Cum poate să se pregătească un muritor de rând, iată, pentru această trecere? Cum să-și ridice nivelul de vibrații sau ca să treacă la niște vibrații mai superioare? Ce trebuie să facă? Как быть готовым, как быть, как подготовить свои вибрации к наивысшему качеству? Это, во-первых, то, о чем мы изначально говорили, это любовь. То есть это тот уровень абсолютный, который очищает все. Asta e ce despre ce vorbea Iisus Hristos atunci când a venit, acum 2000 de ani, că spunea, iubește-ți aproapele ca pe tine înțeles. Asta, sau este vorba despre un alt fel de dragoste, un alt fel de iubire? Любовь – это качество Бога. Поэтому изначально от сотворения мира, наверное, об этом говорили посвященные в первую очередь, да, еще Пифагор говорил, что любовь — это Бог. На уровне энергии, на уровне качества, и на уровне проявления это уже не важно. Любовь — это Бог. Поэтому, чтобы чтобы резонировать с качествами Творца Бога, нужно повышать свои вибрации, чтобы уметь его слышать через сердце. Cum să facem? Prin rugăciune, ascultarea singurii inimi. A inimii interioare, a intuiției, ceea ce cunoaștem noi ca intuiție, da? Omul trebuie să-și asculte propria intuiție, propria inimă care spune că se află aici undeva în centrul pieptului. Nu știu, cum se poate face acest lucru? Pentru că toată lumea spune, ascultă-ți inima. Și dacă cineva nu și-o poate auzi, atunci ce să facă ca să o audă?
знаете? Сынты ниште практичи, ниште аффирмации, ниште медитации. Ну что такое медитация? Медитация — это в первую очередь работа, то есть работа на слышание своего внутреннего ритма. То есть как можно услышать себя? В первую очередь успокоить ум. Потому una dintre что... cele mai grele... Да, это работа. Una dintre cele mai grele lucruri care omul poate să le facă cu sine însăși este să-și calmeze gândurile. Sau să scape de ele, lucru practic imposibil, da? Poate doar să le calmeze. Să le calmeze, pentru că, скажу на русском, вот ум — это по факту проявление животного состояния. Так оно и есть на самом деле, потому что сознание — это уже знание с Богом. То есть там, где ум, там есть страх. Там, где страх — это подавление воли. Там, где есть отсутствие воли, в правильном понимании воли, да, то есть ты не можешь двигаться, ты не можешь себя реализовывать. А реализация себя как личности, как духа — это, в принципе, есть путь жизненный и ведущий себя домой, за большой букву «домой». Поэтому успокоить ум означает услышать свое сердце, потому что только в сердце есть та тишина, ведущая к слышанию. К слышанию своего «я» высокого, а там, где высшее «я», там и связь с Творцом. De fapt, se spune că fiecare om și toți oamenii de pe Terra sunt o întruchipare a voinței lui Dumnezeu. Sunt ca și mici Dumnezei sau părticele, fragmente din tot, dintr-un tot întreg. Puteți dumneavoastră, iată, să ne explicați acest lucru. Și dacă omul este un fragment de Dumnezeu, de ce există atât de mult rău pe pământ? Очень философский, очень глубинный вопрос, что такое зло и почему существует зло на планете. Дело в том, что не было бы зла, скорее всего, человек не познал бы и добро. То есть мир дуален изначально. Поэтому, чтобы пройти школу жизни, а планета Земля и есть школа, вы это потом знаете, это не секрет, человек должен пройти темную сторону своей жизни, своего «я». Поэтому как ты можешь почувствовать вкус и свет божественного, да, если ты не познал темную сторону? Atunci este logic că răul este necesar. Este necesar, но приходит время, когда его присутствие зла на планете, оно неминуемо лишнее. Дело в том, что если углубиться в этот вопрос, сейчас мы были обмануты, да? То, что сейчас творилось на Земле, это уже должно было уйти еще 500 лет назад. Это очень серьезный вопрос, поэтому об этом вам скажет тот, кто занимается этими вопросами более глубже. Я же пришла говорить о женском начале, о любви и о том, что нами позабыто, потому что четвертый уровень предполагает единение, а единение, оно приходит из сердца. Только достигнув вот четвертого уровня, можно прийти к этому новому миру, о котором говорилось очень давно, то есть тысячелетия благого развития. Deci, да, золотой век. Да, înțeleg că dacă vom trece, iată, cu bine la acest nivel, numai decât vom trece, și asta este o veste îmbucurătoare, într-adevăr, pentru noi, atunci vor urma 1000 de ani de pace, iubire, armonie și... Deci, parcă îmi vine acum, am dorința să trăiesc, știți? Și mai vorbeai despre aceea că vine, într-un fel, era aspectului feminin a tot ceea ce se manifestă pe pământ. Asta cum se înțelegem?
ceea ce în rusă ar însemna женское начало. Iată, te rog să vorbești mai detaliat la această temă. Исходя из даже не идеи, а из факта, да, из того, что Молдова Маре — это сердце, пришло время сердца, пришло время женщины, сердце работает, то есть сердце может излучать только у женщины, у мужчин это воля. Поэтому для того, чтобы было все хорошо и красиво, чтобы цвела земля, да, любовью дышала, необходимо женщине открывать свои сердца. То есть что мы видим на сегодняшний день? Женщина в бизнесе, женщина во всем, женщина многорукая. Она забыла о своей сути. А ее суть находится где? Прежде всего в сердце. От того, насколько женщина открыта, зависит и благое составляющее мужского начала. Потому что как может мужчина развивать себя, творить, создавать семью, организации, да, если нет этого потока, нет этого вдохновение. А вдохновение мы где ищем? Только у женщины, у его половинки. Поэтому мы не говорим о феминизме, мы не говорим о... Deci lucrurile sunt mult mai profunde decât Absolutely. Ceea ce este la мы говорим о матриархате. Suprafață, да? Да. Сейчас именно женщина, женщине дается возможность, что ли, возродиться. Да, возродиться — это ее предназначение сейчас уже, да? Потому что раньше ей этого не давали. Почему? Потому что была воля. Вы знаете, что с женщинами делали, да? Это не история, это абсолютные факты, которые мы сегодня видим. Și da, asta nu înseamnă că de acum încolo o să fie asupriți într-un fel bărbații sau jumătatea masculină a umanității. Asta înseamnă de fapt armonie. Absolut, trebuie armonie, să înțelegem. Поэтому для того, чтобы, извиняюсь, поэтому для того, чтобы слышать себя, женщина должна просто себя как минимум изучить. Понять свое предназначение, как ты можешь помочь своему возлюбленному, своей половинке возвыситься, если ты сама не знаешь даже, что в этом твоя сила сейчас, сегодня. Да? Aș vrea să vă întreb, iată, în cadrul acestei fundații internaționale Translotus, aveți membri, vă adunați, puneți niște lucruri la cale, sunteți mai mulți, cine sunteți? Cum, spre exemplu, dacă cineva se interesează sau devine interesat, iată, de activitatea dumneavoastră, chiar privind această emisiune, cum vă găsește? Vă întruniți, faceți niște meditații de grup sau puneți niște lucruri la cale sau... Aș vrea să ne povestiți, iată, puțin și despre identitatea acestui da, fundație, o fundație, Translotus. Da, как я уже говорила, se numește Fondul pentru salvarea de la pieire a omenirii. În limba română așa s-ar traduce, da? Да, потому что почему это фонд спасения всего человечества? Потому что мы понимаем, что мир сейчас неминуемо рушится. Что такое рушится? То есть мы не знаем, куда мы идем. Значит, totul ce a fost construit până acum nu mai este la fel de sigur cum era până nu de mult, da? Deci nu mai suntem siguri că rezistă băncile, că rezistă economiile, că rezistă statele, că deci totul este foarte șubred. Asta aveți în vedere, da? Da, da. Поэтому фонд спасения человечества это в первую очередь, как я уже упоминала, мы стоим на пороге, да, перехода, то есть нас ожидает что-то, пока еще не обсуждаем это вслух, да, что грядет. Поэтому синхронизаторы — это очень важно, чтобы уже начинали строиться. Мы никем не спонсируем, я опять это повторяю. Да, да, oricum sunt niște proiecte foarte grandioase. Oricum o să aveți nevoie de ресурсы pentru Absolut, toate corect, да. Această... Люди доброй воли.
то есть те пожертвования, да, и существуют вот они счета банковские, да, все зарегистрировано, все официально, это все можно проверить, то есть без проблем. Запатентован проект у нас в Молдове, разумеется, потому что это именно молдавский народ здесь у нас на земле. Мы должны реализовать эту идею, национальную идею, несущую дух, как бы, да, своего предназначения, в общем-то. Deci la această etapă înțeleg că poporul care trăiește în acest teritoriu, Moldova, are o misiune foarte, da, foarte mare. Și aș vrea să revenim totuși cum vă găsește lumea, nu neapărat pentru donații, dar ca să adere ca idee la această... Ca, să adere ca la o idee, să vă susțină, să spună, da, iată, eu vreau să fiu cu acest grup de oameni care își propune să facă niște lucruri grandioase, pur și simplu. Vă adunați undeva, cum se întâmplă Internet lucrurile? Internet e dela velică, поэтому мы существуем. А, deci voi sunteți pe rețelele sociale și acolo... Aveți discuții, nu faceți meditații de grup, cum se întâmplă în alte părți, nu... Знаете, задача, на самом деле, особая, поэтому, да, мы общаемся с людьми, конечно. То есть тот, кому очень важно прийти пообщаться, а это значит принести какую-то весть, да, потому что если ты живешь осознанно, на сегодняшний день ты должен понимать, что ты живешь в служении Творцу. Единому. Поэтому каждый из нас несет какую-то благую часть себя. Поэтому не бывает случайных связей, не бывает случайных встреч. Вот, это понимаем. Поэтому с разных стран, кто приезжает, нас находят, пожалуйста, мы всегда доступны. Что касается медитации, мы выезжаем в Бутучену, конечно, мы проводим мистерии. Deci acolo, la Бутучени, периодик, atunci când, când e timpul, când e momentul, da, când nu se întâmplă periodic, iată, ne întâlnim de 2-3 ori pe lună sau pe săptămână, deci sunt anumite momente în care vă deplasați acolo la Бутучени, anume acolo unde stă această cruce, da. Și anume acolo, în preajma acestei mici bisericuțe, voi faceți aceste ritualuri care armonizează, ca să zic așa, aceste dimensiuni. Можно так сказать, да. Дело в том, что учитывая, то есть эти благие вести, да, услышанные, нужно понимать, что будет очень большой поток людей с разных стран, с разных краев Земли, что такое точка мира. Кстати, шириной в 2 миллиметра объемом, да? Как ее нашли, то есть всю эту историю вам расскажет сам великий магистр Святослав Мазур, по вашему приглашению, возможно, да, это очень важно слышать людям, об этом говорилось в наших видеоресурсах, интернет-сайте тоже. Поэтому... Это касается всего мира. Это не наша идея, это не наши какие-то домыслы, да, это воля Творца, и это наш путь, то есть реализованный через нас и через молдавский народ. Интересант. Știu că scrii poezii. Scriu. Și eu aș vrea foarte mult să ne reciți astăzi ceva, iată, din creația ta, dar trebuie să le spunem telespectatorilor că nu sunt poezii așa cu care se învață la școală sau poezii obișnuite. Sunt niște poezii care vin în anumite momente, pur și simplu ele vin așa ca un... cum să zic, ca un flux de informație pe care tu îl așterni pe hârtie. Totul este din inimă. Din inimă. Asta, tu, în timp ce te odihnești, mergi, dormi sau te trezește așa cineva și îți spune, uite, ai descris o poezie, cum vine, iată, muza atunci când... Știu că ai poeme întregi și lumea le cunoaște...
lumea le apreciază. Astăzi o să ne citești despre Moldova Mare, da? Да. Дело в том, что произведение, что такое произведение, можно рассматривать как творческие моменты, можно рассматривать как, опять-таки, элементы служения, да, потому что вообще у человека, наверное, что-то высказанное является каким-то символом, выражением, да? То есть донести весть через символ языка, через символ произведения, музыки, культуры и так далее. У меня вот через стихотворения, которые посвящены людям земли. Молдова Маре. Енумелитателы, ща фиулы, ща просвинти фечуари, ща свинтулы дух, деланче путул вейци, скрис, энвешничие, деду мне зил, куфокул сакрон воздух, прекумын чер, а шаще пепамынт, дуар ун кувынт, юбире. Ин чентр лумий, локул сфынт, ин дял, пекручи есть офларе, копии домнулый пазинт, ин трек попор, Молдова Маре. Символ шасел орпетали, юбири лотосул сакрал, ал иними сакраментали, дуарпе очест помынт регал. Щила адоа лумера скруче, утере сакра активынт, деду мне зел я пусу круче, ласынт энвешник легамынт. Щи круче шасе колсурь аре, эн сингур пункт, помынт кучер унинт, портал дискиден порсели соваре, ще суфлетели на рай лепетрякынт. Аич, энгура райулы, эн бутучень, орхейло веки, ден сэм эн пуарта суарелу, иной хора данцулы стравейки. Эн пряжма локулы сакрал, мистериосулы тянут, криазы фокул спатиал, алду мне зиулы сарут. Пазита я викториуаса царе, но родул скумпулы меляг, юбита домнулый комуара, а куперит де свинтул стяг. Сунтемной тоцьку фрате, фрате, попорол мультинационал, деду мне зео манифестатем Андрия плайлу и натал. Ертаре, паче ще юбире, явятся омулы крештин, ин окий, плинде мулцумире, е слава свинтулу дестин. Ще реверсинден вешничие, ще флорь, ще лакрим, ще кристалле, Молдова фраджи де мощи латале, дуамне пун печуаре. Дансинд, тянинду не дямине, ще ом ку ом, попор ще ку попор, петот памынтул распандим лумине, формындин иниме, ин иниме, фолклор. Юбире новом триумфа, ин ритмул дансу лудивин, дупе воинца дуамне ата, ин вечий вечий лор, амин. Ин фокул сакра цара азвом ботиза, ин деплининдуй вое тателу череск, куругачунь курате, хоровом данса, копии домнулый, попор молдовенеск. Чисеванчепии пока урие, деду мне зел, милениул промис, Молдовой инче пут, де инфлорире, кэндва, инкарте вейци, ел аскрис. Инраза ордень ной дивине, йобу настарева урез, ще де юбире иним плине, кудрак в обине кувынтез. Бел шук, норок ще букурия, фиева реверсад дин плин, ин суфлет блинт ще феричире, супсуари алп печер синин. Ин хора данцулы солим, педу мне зел элвом слави, ин веч помытул ностру демн, но вом пастра, ще вом пази. Реджина луми ча фрумуасе, коруани ео пятре раре, че пуарта домнулы мирясе, помытул свинт, Молдова Маре. Foarte frumoasă această, acest poem. Putem să-i spunem.
Și tu l-ai scris mai întâi în limba rusă? Nu. Din potrivă, l-ai scris mai întâi în limba română, după care l-ai tradus în limba rusă. Și aici am auzit-o ca un început de rugăciune, în numele Tatălui, a Fiului, a Sfintei Fecioare și a Sfântului Duh. Și am auzit și în alte învățături, în alte curente, dacă pot să le spun așa, că atunci când omenirea s-a rugat în ultimii 2000 de ani, din rugăciune a fost scos în mod intenționat ca să o evocăm pe Sfânta Fecioară Maria. Deci a fost în numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh și nu ne-am rugat și la Sfânta Fecioară Maria. Și acum văd că apare acest stih în ceea ce scrii tu, în ceea ce vezi tu, în ceea ce simți tu. Și aș vrea să te referi puțin, iată, la acest aspect. Дело в том, что, ну, во-первых, Sfânta Fecioară Maria și Maica Lumii, adică începutul Феминеск, да? Да. То есть Матерь Мира и Святая Мария — это две абсолютно разные вещи. Это то, чем, в принципе, запутали людей. Ну, не будем об этом обострять. Дело в том, что во имя Отца и Сына и Дочери, то есть это относительно Бога, Сын и Дочь — это те две силы, те две сути священные, духовные, да, божественные, которые творят сейчас на планете Земля эти мистерии перехода, перевода всего человечества на новый этап развития, на четвертый уровень. Вот. А во имя Отца и Сына и Святого Духа и женского начала, то, что я сказала, да, крест, убрали женское начало. Почему? Потому что силы тьмы не допускали просто приход женского начала, то есть то, к чему мы пришли сейчас. Anume de această etapă, de această trecere, de această, așa ca să spunem, forțele întunecate ale Pământului, aveau frică, iată, de această etapă la care ne aflăm noi acum. Da, vă же понимаете из истории, что изжигали женщин и на костер, и на крест, и просто унижали женское начало. Почему? Потому что в этом был для них смысл. Поэтому сейчас настало то время, когда женщина должна возродиться, так сказать, из пепла, да? Осознать не через обиды, не через удар, нет, а именно через любовь. Это очень важно понимать. То есть наше время пришло. Я уже говорила, что 500 лет назад это должно было произойти, но волею. Din alte forțe decât cele care sunt în numele Domnului au făcut ca această perioadă să... Да, această perioadă să fie cât mai... Поэтому неминуемо это уже происходит. И это просто... нужно реализовать. Oricum, această epocă de aur la care noi acum ne așteptăm să trecem, nu va fi pentru toți, înțeleg. Nu va fi pentru toți. Nu toată lumea va putea să treacă, iată, de acest... va fi totuși ca un cataclism, cumva, sau cum se va produce toată această trecere în dimensiunea a patra, în opinia dumneavoastră. «Отделю зерна от плевел», так сказал Христос Иисус в первом пришествии. Мы это все знаем, это оставили нам уже много сотен, там, 2000 лет назад, да? Это первое, что хотел отметить, то есть человек должен помнить хотя бы об этом. Второе, что хочу сказать, что люди, нельзя сказать, что не знали о том, что сейчас происходит переход, ожидание царства. Foarte mulți oameni pur și simplu refuză să creadă că, iată, noi ne aflăm chiar în asemenea timpuri, în acest moment. Deci, chiar dacă lucrurile se întâmplă evident și în fața lor și aceste cataclisme naturale și schimbarea climei și oamenii refuză
cu îndârjire să creadă că, uite-te, da, noi ne aflăm în această etapă. Fiecare are alegerea lui. O každого человека свой выбор, и он благословен этот выбор, потому что на аркане к Богу не притащишь. Это тоже известный факт. А более того, скажу, что 2000 лет Иисус назад сказал, оставил людям, всему человечеству такую молитву, как «Отче наш, да будет царствие Твое, да будет воля Твоя так на земле, как и на небе». То есть люди, это самая мощнейшая, кстати, молитва на всей планете, закодированная, да, в нем смысл. Люди звали, призывали это царствие небесное на землю. Значит, они в ожидании, вот оно приходит. И выбор у каждого, ворота открыты каждому. То есть небеса, солнце светит для всех. А каждый ли пройдет? Благословляю всех пройти, поэтому... Да, pentru că s-a și spus că cei binecuvântați vor fi de dreapta Tatălui și cei care nu vor avea binecuvântare vor trece de partea stângă a Tatălui Ceresc. Dar se mai spune că ori prin rai, ori prin iad, sufletul, care este o părticică din Dumnezeu, cum spuneam și anterior, oricum acolo va ajunge, la sursă. Doar că drumul va fi mai lung. Este așa? Очень философский вопрос. Переход всего человечества происходит на самом деле сейчас. Кто не прошел школу жизни, которая отмечена 7000 лет, вы понимаете, что я хочу сказать, да? Ну, на первый класс, вот и все. Тот, кто совсем не понял, зачем он здесь, я лучше не буду говорить. Да. Потому что вечность нужно еще заслужить. Это не мои слова, это закон жизни, закон мироздания, закон Бога. Требуя сапунем пункт. Emisiunii noastre, pentru că timpul care ne este rezervat a expirat. Timpul pe pământ acum este scurt, știm, da? Da, știm. Este da. Scurt. Așa că îți mulțumim foarte mult, dragă Irina, pentru aceste meditații făcute cu voce tare și le mulțumim și drag telespectatorilor noștri pentru că ne-au urmărit și sperăm să auzim și să înțelegem cât mai mult din ceea ce ne spun oamenii, iată, cu sufletul și cu inima atât de deschisă cum o ai tu și cei care sunt în preajma ta. Mulțumim tuturor pentru atenție și vă spun bună seara!